Здравствуйте, сегодня я вам покажу, как заправлять зажигалку Zippo. Открываем ее, достаем вот эту вот часть, вот так выдираем ее. Видим, внизу есть такая вот ватка, да? С вами берем, бензин любой. Чуть-чуть наливаем. И выливаем сверху этой ваточки. И вот потом, если у вас, например, вот зажигалка, вот видите, не загорается, можно сделать вот так просто дунуть в эту часть. Сейчас покажу. Вот я в нее дунул. Видите, загорелась сразу же. Первый раз. Ну и вот так вот ее заправлять.